Всем С вами новая рубрика Алины Грабковой. Готовим вместе с Алиной Грабковой. Сегодня мы будем готовить, э, можно сказать, типа рагу, типа картошки э, перемешанная с морковкой и луком. Э, вот так я уже это все порезала. Сковородка у нас загореется. приготовила масло и это все мы отправим в сковородку. Да. И в общем-то, кому интересно, оставайтесь со мной. У вас будет вид, наверное, сковородку. Я сейчас как-нибудь вас поставлю, чтобы вам было видно. Потому что я еще даже не определилась, куда вам вас поставить, блин. она не ставится Придется вам подпись то есть сейчас мы будем добавлять масло вот это масло мы проливаем по всей сковородке потому что его должно быть много достаточно да, и вам, наверное, видится, что плита у нас розовенького, зажглась цвета. На самом деле она красного цвета. Это просто фотик ловит вот так цвет. Ставим масло, потому что все сейчас масло есть, поставить масло. Самое. Вот в общем-то вы вот так, наверное, будете видеть. В общем-то, сейчас мы будем сейчас я масло. Так, я очередь добавила масло. Сейчас мы будем добавлять постепенно все. Нашу шушание. Нам нужно еще добавить сюда масло. Даже соль. Добавим соль и хорошенько перемешиваем все. Чтобы оно пропиталось маслом. очень даже аппетитно, потому что я люблю готовить картошку, поскольку это мое призвание, наверное. Сейчас я... Мне уже так пахнет прям. Ее надо перемешивать. Вот она вот такого вот примерно цвета становится. Но она становится чуть-чуть почернее, когда готова. А морковка, морковка освещает себе румянец красный. И когда будет морковка чуть красная, то она уже почти, практически готова. Ни в коем случае морковка не должна подгорать, потому что будет не очень вкусный вкус. Это мы добавляли еще соли. Вот такая у меня новая рубрика. Это будет все очень вкусно, очень аппетитно. Иногда я сюда добавляю какие-нибудь специи, например, петрушку. Хотя петрушку, картошку я не очень люблю добавлять, потому что вон они все у нас специи. Вот и петрушка. Но это выглядит не очень так самонадеянно, можно так сказать. Да. Иногда я добавляю сюда горошек который очень хорошо прожаривается, или даже сыр. Мне почему-то очень вкусно. Не знаю почему. Можно, кстати, добавить. Он тоже очень вкусное питание выдает. Всегда помешивайте картошку часто. чуть-чуть добавили и теперь это же все мы опять же перемешиваем это придает очень вкус такой и запах вместе с Алиной Гробковой, потому что памяти совсем чуть-чуть осталось, и вы только увидите, когда она будет готова. Потому что готова она будет очень скоро. Сейчас я вам покажу, что там происходит с картошечкой. О, аж кратная. Так, ее надо помешать. Бедный экран. Сейчас я буду мешать. И вот вы увидели мою рубрику. Готовим вместе с Алиной. И кому понравилось? Ставьте, конечно же, свой замечательный пальчик вверх. Подписывайтесь на мой канал. И пишите только положительные комментарии. Потому что картошечка у нас уже э, готова. Очень, очень вкусно пахнет. Вот э, такими рецептиками я себе готовлю. Ну, бывает не только себе. Когда мама занята, я не знаю. Я вообще где-то уже третий день готовлю. Зачем там? Чтобы покушать. Вот конечно же, у нас еще есть мультиварка. И на мультиварку у вас будет отдельный влог, потому что в мультиварке я потом буду все готовить. Потому что я еще не умею мультиварки готовить. Хотя, хотя это очень легко. И, в общем, кому понравилось мое видео, ставьте пальчик вверх. Всем пока!